Рада приветствовать всех на своем канале. Сегодня хочу снять видео по запросу. Одна девушка попросила меня объяснить, как найти центр на вышивке, если схема складывается не с одного листа, а с нескольких. Вот, например, эта схема, она отображена на одном листе. И здесь, в принципе, в общем-то, нет никакой проблемы найти центр. Но для новичков, в принципе, возможно, и это окажется проблемой, найти и на такой схеме центр, если никто не объяснил, как это делается. И вот такая вот схема может быть на 4 листах. Схема может быть и на 6 листах, и на 8. То есть это не имеет значения, из скольки листов состоит схема. Главное, чтобы была отображена середина. Но бывает так, что на схемах не отображена середина схемы. Ну и что делать в таком случае? Сейчас я покажу. Вот здесь вот есть стрелочки, которые отображают середину нашей схемы. Мы смотрим, из скольки клеток состоит схема. У нас идет схема 141 крест на 180. Соответственно, 180 делится пополам, у нас получается 90. Середина попадает на 90 крестиков. Вот она отображена стрелочкой. Здесь у нас 141, и получается середину отобразили на 70 с половиной. Вот 70 и половинка крест. Вам здесь будет плохо видно, наверное, и я сейчас покажу вам на маленькой схеме, как это выглядит поближе. Вот такими обозначениями, стрелочками отображается середина схемы. На схеме может быть центр отображен как ровно, вот, например, здесь середина 90 и 70, да? Здесь, в общем-то, несложно найти середину и отметить ее на канве. Если мы будем отмечать маркером, делать разметку. Но есть такое, многие ошибаются в просчетах. Почему? Когда находят середину на канве, то именно берут в расчет, что схема окажется вот такого типа. Но бывает так, что, вот, например, покажу вам схемку, что схема отображена, вот середина, не ровно на 40 или 50, и это нужно учитывать. Бывает и 42, да, например, там 52, неважно. Вот посередине десятки, если вы понимаете, что я говорю. Вот посередине десяток. И вот еще одну схемку покажу для примера. Вот здесь вообще вот 42 с половиной. Вот. И здесь вот на половинке отображение середины. И когда вы сложите ткань пополам, вы можете сделать неправильную разметку, потому что вы будете, у вас будет схема немножко смещена или вправо, или влево, потому что центр вы начнете отмечать вот с середины, например, там на 50 или на 40, а нужно будет немножко сместиться. Сейчас я более подробно попытаюсь объяснить. Не знаю, мне это все понятно, а как объяснить так доступно, чтобы было понятно новичкам, я попробую, конечно. Вот у нас схема. Так, возьмем вот эту схему, она более непростая, да, скажем так. Вот у нас идет 85, да, 85 крестиков на 70. Середина у нас 35, а здесь середина будет на 40, на 43, да, 42 с половиной.
И что мы с вами будем делать? Мы возьмем ткань, складываем ее пополам и еще раз складываем пополам. Вот у нас получается такой квадратик. И маркером, специальный маркер для разметки канвы, отмечаем вот серединку. Далее мы разворачиваем канву и начинаем делать нашу разметку. Берем линеечку. В общем-то, можно и без линейки, но думаю, что новичкам будет удобно с линейкой. Смотрим на нашу схему. Вот наша середина. Мы ее отмечаем сразу на схеме. Вот она у нас. Вот. Я ее отметила. И уже следуем от центра. Значит, если у нас вот здесь разметочка, то по схеме у нас 5 крестиков вверх и 5 крестиков вниз. И вот это будет у нас разметочка. И здесь мы двигаемся 2 клеточки влево и будем ставить точечку. Сейчас я вам покажу, как это у нас будет выглядеть. И вот, что у нас получается. Вот наша середина. И вот квадрат, который должен находиться у нас первым, да, который мы отмечаем. Вот середина. Многие начинают отмечать вот, так как это середина, и поехали делать разметку. Соответственно, она у вас будет смещена, да, на 2 клеточки. В данном случае это не критично, когда у вас большой запас канвы, но бывает так, что можно сильно ошибиться и, в общем-то, неправильно сделать разметку. Значит, вот у нас середина, точно так же, как вот на схеме, середина. Мы идем вверх, 5 клеточек и влево 2. Вот мы и отступили 2 клеточки. Вот 1, 2. И вверх 5, и вниз 5. И делаем разметку. Далее уже все очень просто. Уже исходя из вот этого квадрата, мы делаем дальнейшую разметку. Вот по схеме у нас остается сколько десятков? Вот у нас середина, остается у нас 1, 2, 3, 4 десятка. Вот мы отступаем по 10 клеточек. Я вам сейчас попробую это показать. Вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И ставим точечку. Это будет 1 десяток. Нам так нужно сделать 4 раза. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И так мы идем влево, и вправо у нас остается также вот 1, 2, 3. Здесь я вам покажу. Вот от середины этот квадрат у нас есть. 1 десяток, 2 десяток, 3. Вот мы ставим точечку, 3 и еще 5 клеточек. Сейчас я вам покажу, как это будет выглядеть на канве. Вот, если вам будет видно, вот наша середина. И вот это у нас 40. Я покажу вам вот на схеме. Надо показывать, чтобы было понятно, да, как делается разметка. Вот 40. Вот наша середина. 40, 30, 20, 10 и 0. Вот начало схемы. И следуем вот 40, 50, 60, 70, 80 и 5 клеточек. Вот еще 5 клеточек. И теперь, чтобы вам было легче это все
сделать, берете линеечку. Вот так вот. Вам, наверное, плохо будет видно. Вот. Ставите линеечку. И напротив верхней разметочки, которую вы уже разметили, вот точечки, вы ставите внизу вот так вот также разметочку. У меня тут помощница пришла. Прошу прощения. Вот ставите разметочку. И так по всей канве. Вот что в итоге у нас должно получиться. Начали мы вот центр, определили. По схеме сделали первый квадрат, который находится в центре. Вот, разметку сделали по десятке. Вот она у нас получилась. Дальше мы делаем вертикальную разметку. Просто считаем по десятке. Вот. И отмечаем 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. В данном случае у нас 70. Делаем вверху, в самом верху разметочку и в самом низу схемки. И далее все очень просто. Далее мы просто вот от левой точки к правой проставляем. Вот здесь у нас уже проставлены десятки. Извините за окошку. Пыталась ее убрать, но не получается. Она опять возвращается. Вот мы, если вам видно, вот точки у нас идут десятки сверху. Мы ставим линеечку от точки левой к правой и проставляем, вот, соответственно, верхней точки, внизу ставим точку, чтобы опять не отсчитывать по десятке. Вот так мы все проставили, вот, и спускаемся ниже, ниже. И также вот переворачиваем, чтобы было удобней, и проставляем вот вверх. Далее вы можете соединить эти точки линиями, тогда у вас получится разметка, как на схеме. Вот такая вот получится разметка. Я сейчас разметку ставлю только точками. Этого тоже достаточно вполне. Могу вышивать без разметки, но, конечно же, для новичков удобно с разметкой. Это уже вам решать. Хочу вас сразу же предупредить, что если вы делаете разметку надолго, будете вышивать там год-два эту работу, есть такая возможность, что разметка не смоется. Вот в правом верхнем углу будет ссылка на мое видео, где такой случай у меня был, и разметка не смылась, и там я покажу, чем и как я боролась с данной проблемой, но я ее смыла. Но на димовских наборах, где цветная канва, серая, голубая, маркер просто выедает цвет канвы. Так что имейте себе это в виду. В этом видео вы все увидите. Извините, пожалуйста, за кошку, потому что без нее никак. Ну и прошу прощения, конечно, за свой простуженный голос. Но так как девушка очень просила ей помочь, мне очень сложно это объяснить сообщением. Я думаю, не только этой девушке пригодится это видео. Я думаю, что, в принципе, я достаточно понятно объяснила. И вот еще покажу на больших схемах, да. Вот у нас большая схема, состоит из 4 листов. Для удобства, вот так же как нижняя схема, ее можно склеить. И уже на этой схеме определить середину. Здесь у нас 140 крестиков на 140. Значит, у нас на 70 будет серединка. И здесь также на 70. Вот мы определяем середину. Вот так вот она определена. И уже, исходя из этого, мы делаем разметку. Вот эти вот серые квадраты, для тех, кто не знает, обозначают повторение схемы.
сейчас покажу. Когда будете склеивать, чтобы вы понимали, что вот эти 3 ряда, вот 3 клеточки, они дублируются с вот этой части. Вот они, вот эти 3 клеточки. Чтобы вы это понимали. Вы можете обрезать вот эту полосочку и просто состыковать, чтобы у вас не было переходов. А можете сделать вот так, как вот я сделала. Вот таким вот образом склеить. Это уже как вам будет, так сказать, угодно. И, в общем-то, это все, что я хотела вам сказать. Также вот из 4 листов. Все аналогично вы делаете из 8. Неважно, сколько листов, вы должны найти середину на схеме. Вы нашли эту середину, и тогда все переносите на канву. Естественно, надо делать разметку для тех, кто, ну, как бы, в общем-то, плавает в этом деле и может ошибиться. Любая опытная вышивальщица может ошибиться. Надо пробовать вышивать и с разметкой, и без разметки. Потому что, не узнав, не попробовав, вы не сможете понять, это ваше, это не ваше. Так что пробуйте. Я думаю, все понятно. Я уже все объяснила, как это делать. Вот, как видите, точки, они достаточно хорошо видны на канве, и ориентироваться достаточно просто. Не обязательно делать разметку полосками, линиями. Но, опять-таки, это вы можете также сделать. Но должны понимать, что разметка не должна быть слишком долго находиться на вашей канве. Иначе вы не сможете потом ее... Ну, есть такой вариант, что вы не сможете избавиться от этой разметки. Тем более, если у вас будет неполная зашивка. Тогда это будет очень некрасиво смотреться на вашей работе. И хочу вам еще также сказать, что скоро выйдет у меня видео о моих 2 готовых работах. Это китайский, по китайскому набору, и авторскую схему я вышила. Буду делать сумку. Не знаю, я шить не умею, но попробую. Покажу вам, что у меня получится, какая у меня получится сумка. Не знаю. Не могу сейчас сказать. Если получится, обязательно вам покажу. Также я шила чехлы защитные для своих вышивок на раму, на станки. Покажу вам, что у меня получилось. Еще раз говорю, шить я не умею, но все получилось. Все чудесным образом получилось, все красиво. И хочу вам еще такую информацию донести. Я вот на прошлой неделе был день вышивальщицы. Я сделала заказ в магазине Бобин. И там были большие скидки, 10 плюс 5%. И узнала еще такую информацию, что будет у них Черная пятница. С 23 по 25 число в этом магазине, ссылки я оставлю под видео своим, будут большие скидки. Пока не знаю, но 10% так точно будет, я так понимаю. Но мне хотелось бы, конечно, дождаться такой скидки, как бесплатная доставка, потому что у меня международная доставка. И обычно я плачу за доставку 329 рублей, это самый маленький вес. И дальше уже 529, 800 и, в общем-то, выше. Но хотелось бы, конечно, бесплатной доставки. Если такое будет, у меня обязательно будет в планах заказ одного набора Риолис, который... Это новинка. Хочу очень его заказать. Моей дочери он очень понравился. И отшить, показать вам. Еще не видела ни разу, вообще нигде отшивов этой работы. Ну, чтобы кто-то даже покупал этот набор. Пока не видела. Ни в Инстаграм. Хотя странно, очень такой интересный сюжет. Но, опять-таки, на вкус и цвет товарища нет. Мне, моей дочери, он очень понравился. Но, возможно, также нет интереса к этому набору, потому что, может, он дорогой. Ну, достаточно дорогой. Под этим видео оставлю вам ссылку на мой бобин. Эта ссылочка
ссылка «Клуб друзей». Если вы не зарегистрированы в этом магазине, вы проходите по этой ссылочке, регистрируйтесь, и на счет от вашего заказа и мне, и вам будут поступать денежки 100, 200, 300 рублей. Вот, на лицевой счет после того, как друг, ну то бишь вы, совершите покупку в интернет-магазине на 1000 рублей и более. Так что и вам приятно будет, и мне. Но это в том случае, если вы не зарегистрированы. С этим магазином у меня связаны только приятные воспоминания, так как меня интересует там российский набор. Это Риоли, Золотое руно. У нас здесь в Украине достаточно дорогие эти наборы, поэтому я покупаю их там. С доставкой проблем нет, и с оплатой также проблем нет. По приватовской карточке все оплачивается по курсу привата на день покупки. Кому интересно, задавайте вопросы, потому что многие не знают, как сделать покупку в этом магазине. Задавайте, я вам отвечу на эти вопросы. Все очень просто, сложностей никаких нет. Ни с оплатой, ни с доставкой. Магазин все четко доставляет. И, в общем-то, я заказываю, наверное, уже с 2014 года. Все посылки приходили, ничего не терялось. Ну, в общем-то, видео затянулось, наговорила вам обо всем, но все-таки хочется поделиться этой новостью о скидках, потому что всем нам хочется сделать себе подарки, порадовать себя, и это достаточно такая интересная возможность сделать себе подарочек. А вам я желаю всего самого наилучшего. Из моего видео, думаю, будет понятно, как сделать разметку на канве. Желаю вам заразиться крестиками и вышивать уже с того момента, и вышивать. Так что до скорых встреч на моем канале и желаю вам хорошего настроения. Всем пока-пока.